Me verim, поэтому мы приехали. Если бы мы не верили, мы бы не приехали. Мы верим, что однажды Господь уберет все препятствия и поднимет достойные церкви, поместные церкви. Так, чтобы каждая церковь смогла, каждая, наполнить этот зал. Кто из вас верит, что этот день придет? Что-то вы очень убедительно отвечаете. Кто ожидает этот день, когда одна церковь только, каждая церковь наполнит этот зал? Кто это ожидает? Кричите, как Дэл Армстронг кричал. Видно, что вы не украинцы. Толку не будет. Кто верит, что будет этот день, когда это зал? Еще раз, кто верит, что... Господь, мы верим, потому мы и говорим. Ты говоришь, что если ты можешь веровать в сердце твоем и устами твоими исповедовать, будет тебе, что ты не скажешь. Макелебо хосе кабарандая, икеба сангобо сотобарая, индебо сакая. Именем Иисуса мы проговариваем всем препятствиям, всем преградам, которые мешают церквям в России, Санкт-Петербурга и в России, именем Иисуса отодвинуться и убраться вон и прочь во имя Иисуса Христа. Отец, я стою здесь, как твой посланник, как твой помазанник, и я прошу тебя за Санкт-Петербург. Я прошу, Господь, чтобы твоим духом ты двигался. Ибо ты сказал, что ты тот, который подтверждает слова пророка твоего и приносит в исполнение извращение посланца твоего. Но как твой посланец, как твой пророк. О, Боже, восстань, Санкт-Петербург, и пускай твои враги сокрушаются и падут во имя Иисуса Христа. Макесе котобориандама, инлобо сабекая, кабакотото, индама хасадария. Пусть моя могущественная сила поднимет пастырей, поднимет служителей, которые отважатся идти вперед твоим именем, чтобы последующие 10 лет, Боже, чтобы этот зал были наполнены не только 7 церквями, но одной единственной церковью, каждой церковью во имя Иисуса. Отец, мы верим, потому мы это подтверждаем. Пусть будет десятки церквей, которые будут иметь возможности собственными силами, собственными членами переполнить все залы этого города. Во имя Иисуса Христа. Отец, мы благодарим Тебя. Мы верим, что даже когда это кажется безумие для простых людей, что это реальность для Тебя. Ты это сделаешь, дьявол сокрушится и врата его, и царство Твое будет утверждено, и Твоя церковь будет построена могущественным образом. Именем Иисуса Христа ничего Тебя не остановит. Твоя слава пойдет перед Твоим народом. Твоя церковь восстанет в силе.
Twoją wojska wystąpić za nich. Ich переди них. Сокрушая за твердины зла. И Господь, люди будут преклоняться перед Тобою еще раз тысячами. Но на этот раз это будет не для эйфории, не для посмотра, но для того, чтобы утвердиться в церквях. О Боже, Твоим Духом Ты поднимешь разумных служителей. Люди, которые будут одеты и переполнены Духом премудрости и разумения. И ими, Боже, Ты будешь воевать. Ими Ты будешь сокрушать. Ими Ты будешь созидать. Ими Ты будешь заявлять о себе. И мы еще ничего не видели. Это всего лишь начало того начала, которого Ты предназначила быть. Мы благословляем, мы благодарим, что уста Твои извещила это. И место Твоя это укрепит и подтвердит и осуществит. Слава Тебе, Господь. Во имя Господа Иисуса мы молились. И весь народ Божий сказал: Аминь. Послушайте, церковь. Когда я тоже попал в Киев первый раз, у нас была подобная конференция, и мы сняли подобный зал, и люди приехали, величайшие мужи Божии, приехали с Африки. У меня тогда еще не было церкви, я не был пастором. Это может быть кто-то еще сидит где-то здесь, еще не пастор. И даже не знает, если что-то получится у него. А Господь, может быть, уже замешает вас и отмешает вас. Я был никто, просто в зале. И собрались все христиане харизматического направления с Киева и со всей Украины. И мы не могли наполнить ползала. Только одна секция вот так, одна часть. Даже меньше намного, чем здесь. И мне тогда казалось: о, какой народ, ну как нас много, во славу Тебе, Господь. Но если бы кто-то даже самым диком сне сказал бы мне, что однажды одна какая-то церковь только будет наполнять и переполнять вот подобный зал, я бы сказал: ну вы что, ну фанаты какие-то. От двери уже сдвинула кое-что там наверху. Я бы не поверил. Но я вам скажу, что вот этот зал больше, чем этот зал, если с партером, больше, чем ваш здесь, больше, чем этот, который у нас в дворе, самый большой зал у нас в Киеве. Вы знаете, факт и истина заключается в том, кто был на нашей годовщине, кто знает, о чем я говорю, кто там был, там, да? Последний, вот это 8-летие, да? И кто не был, возьмите кассету, любую видеокассету у нас здесь продается. Видеокассету, служение, особенно конференции. Просто возьмите, посмотрите. Вот, у нас теперь другая проблема. Даже раз в месяц, когда мы собираем все наши церкви, не со всей Украины, только из Киева, у нас нет общего собрания. Мы имеем 15 служений одновременно по всему Киеву, в воскресенье 15 служений в разных залах. И когда все собираются вместе на одном служении, вот этот самый большой зал слишком маленький для нас. Мы уже даже его не снимаем. Мы раньше снимали его на общее служение. Мы раньше снимали его на общее служение для только нашей церкви. И этот зал полный только от одной церкви. Так что тот зал, который все христиане
Ukraini тогда не могли заполнить 93-м. Сейчас не евангелизация, богослужение церковное одна. Тогда другие в своей церкви. Теперь слушайте, но теперь у нас другая проблема. Вот теперь мы вынуждены продвинуть нашу годовщину из февраля на май. Потому что мы очень переживаем, что в феврале зима, на улице нельзя будет собраться, а не будет вообще зала на Украине, который может поместить нас. Вот такая проблема. Поэтому мы сдвинули на май, что вдруг, извините, Дух Святой мне сейчас показывает что-то. Есть кто-то сейчас, кто смотрит на меня, и у вас в один из верхних зубов, есть дырка такая, которая очень серьезная и беспокоит вас. Поднимите вашу руку вверх и другую руку на себя. Да, это он, да? И беспокоит тебя прямо сейчас. И верхний, да? 100%. И он переводит, это Бог тебя прямо сейчас исцеляет. И если вы тут в зале, неважно, положите руку именем Иисуса. Я проклинаю эти боли прямо сейчас. И повелеваю остановиться и прекратить со всем этим болям. Я чудным образом, чудодейственным движением духа утверждаю, чтобы пломбы были поставлены. И чтобы восстановление было 100%. Во славу Бога живого. И весь народ Божий сказал: Аминь. Что я говорил до того? То есть, если бы кто-то это говорил вначале, а я тогда не был пастором, когда все собрались вот так. Я вообще был никто. И сейчас Бог это делает. И не только наша церковь заполняет вот этот зал. Еще есть другая церковь, тоже в Киеве. Церковь Победа, которая заполняет этот зал. Мы вынуждены, мы делали раньше наше общее служение там. Сейчас мы вынуждены у себя в церкви делать два раза служение в нашем манеже, потому что один раз там уже в большом не поместится нас. Это то, что только где-то 60 или 70% людей приходят на это служение. Когда я говорю и молюсь, я не молюсь по вере абстрактно. Я не молюсь, как может кто-то из вас молится, который еще там не был. Я молюсь, как человек, который оттуда пришел, который уже там был в состоянии не имеющего, не видевшего, и уже прошел состояние того, что я увидел, как Бог это делает. Мне уже легче довериться Богу, чтобы Он это сделал здесь. Поэтому я молюсь с этой позиции, чтобы Бог это сделал для вас и в вашем городе. Может быть, кто-то из вас и не верит, что Бог это сделает, но дай Бог кто-то поверить все-таки. И он и переживет то, что он уверовал. Потому что написано, так как ты уверовал, так и будет тебе. Есть некоторые люди, которые проповедуют, и сейчас ездят, путешествуют, гастролируют по земле, и проповедуют о том, что церкви не должны быть большие. Но большие церкви не воля Божия. Только должны быть церкви, типа домашних групп только, ячеечные церкви. А эти большие группы церкви и так далее, это свое царство строят. Привет. Когда ты построишь большую церковь, потом разделяй по 10 человек и иди на каникулы на Гавайи. Что езди по всему миру, тебе заседай по 10 церкви 10 человек. Вы знаете, почему такие доктрины появляются в теле Христа? Это потому что некоторые пасторы уже постарались, ничего не вышло. Надо же инвестировать что-то, которое бы оправдало их неудачу. Вы теперь меня уже не слышите. Заморозила вас. Как попал в точку. Прямо страшно стало. Я шучу. А если по адресу, то славьте Бога. Это противоречит всем местописаниям Деяний апостолов. 3000 человек покаялись в один день, а потом 5000 человек. Они собрались
по домам не потому, что так должна быть церковь, а потому что не было где собраться, потому что гоны не были. И, во-первых, и не только собрались по домам, во-вторых, они собрались вместе, потому что они были общий пастор. Они были Петр сначала, потом и все 12, и они были вместе, они управляли церковью. Это только помимо этого они еще собирались по домам. И когда ганины пришли, они пришли даже в Антиохе. Почему они не делали домашние группы? Они собрались все вместе, учили везде, Коринфе, церковь в Коринфе, церковь там, церковь там, церковь там, церковь в это самое, в Откровении. Он же не говорит по домам им. А, конечно, были церкви, которые были рассеяны. Поэтому были вынуждены, потому что это самое. Но развивать из этого доктрины, что только маленькие должны быть. Какое тогда будет влияние? Верующие Нового Завета, они смогли потрясать города, потому что их было много. Вот. Они могли потрясать Самарию, Иудею и Иерусалим, потому что их было слишком много. Они потрясали весь Римскую империю, потому что их много. Если у вас отнимается левая нога, положите руку на себе. Господь исцеляет эту ногу. У вас копчик, какая-то проблема с копчиком началась, и из-за этого нога полностью левая. У вас шушвы, вы просто тянете эту ногу за собой. Ложите руку на себе, пожалуйста. Если у вас заражение крови в этом зале сегодня, положите руку на себе. У вас проблема с кровью, положите руку на себе. Господь исцеляет вас. Дьявол, мы запрещаем твои действия в этой жизни этих людей. Мы повелеваем проблема с кровью прекратиться. Мы повелеваем эта проблема с ногой исцелиться во имя Иисуса. Поясницы. Мы повелеваем, чтобы диски восстановились и стали на место. Именем Иисуса Христа. Мы запрещаем всякие проблемы с ногами, поясницами, спиной. Мы постанавливаем вам здоровье. И что бы это ни было за проблема, которая беспокоит и волнует вас. Либо это со здоровьем, либо будто это домашние проблемы, будто это личные вопросы. Отец, я стою сегодня перед твоим народом, как связь с ними, как точки контакта с ними. Я простираю верою к ним. И я сокрушаю твердыни ада в жизни их. Шандама сакотомория. И я повелеваю, чтобы все обстоятельства сейчас дали свои полномочия и сложились, и чтобы они оказались вверху их ситуациями. Есть кто-то здесь в этом зале? Ваш родственник. Я не знаю, кто он вам. Либо папа, либо кто-то такой, или дедушка, или кто. Мужчина. Упал откуда-то и разбил себе спину. Позвоночник разбил. Середина позвоночника. И он прямо сейчас где-то лежит. И еще неизвестно, будет ли он ходить или нет. По-моему, он что-то как в виде гипса или что-то такое. Вокруг него бинтовали. Алло, у меня новость хорошая для вас. Если вы в этом зале сегодня у вас есть для него платок или какой-то вещь, предмет, поднимите его к Богу прямо сейчас. Я вижу вас, моя сестричка. Поднимите к Богу. Не что-нибудь. Я помолюсь за эту вещь. Вы положите на него. И сила воскресения. Я говорю, сила воскресения. Именем Иисуса. Шанда босата. Кембо садаво. Ты дух паралича. Ты дух без движения. И уничтожения. То, что поразило и эту ситуацию. Я повелеваю именем Иисуса, какая бы она ни была за диагноз, уйти, прочь. И я простираюсь верой к этой сестре. И я соединяюсь с ней верою. Чтобы Господь, твоя рука пошла и прикоснулась через ее руки к этому человеку. И чтобы здравие и восстановление воцарилось в нем. И через между
Через 3 недели, чтобы чудо это было очевидно. И через 3 месяца, чтобы никакого следа не осталось. Я так вижу в духе. Именем Иисуса, так это и осуществится во имя Иисуса Христа. Да, слушайте внимательно. Есть кто-то здесь, вы служитель Бога. И ваша жена имеет опасность умереть от рака груди. Но вы знаете себе. Поднимите эту руку Господу, или если у вас платок или что-нибудь, поднимите Господу, вы будете ложить на этого человека, на эту женщину, которая умирает или имеет угрозу, умереть от этого рака груди. Положите руку вверх, поднимите руку вверх, и я буду молиться за него. И за нее. Именем Иисуса мы запрещаем духа рака, и мы повелеваем оставить эту женщину. Где бы она ни была, в больнице или дома, или здесь, именем Иисуса мы проклинаем эту болезнь. Мы искореняем ее с ее телом. Во имя Иисуса и постановляем совершенное здоровье. Если вы здесь, или вы молитесь за человека, у кого проблема с головой, я думаю, это опухоль в голове. И я думаю, этого человека здесь нет. Но вы молитесь за этого человека. Станьте на ноги, поднимите руку вверх или вещь вверх. Мы будем молиться сейчас. И рука Божья пойдет. И Господь чудо сделает. Он здесь, да? Опухоль в голове. Очень хорошо. Слава Господу. Если вы здесь и их нету здесь, просто поднимите руку вверх. А если он здесь, слава Богу, прострите ваши руки сюда. Именем Иисуса мы проклинаем. Я повелеваю этой опухоли головы. Именем Иисуса сейчас рассосаться. Я искореняю Духом Божьим с этой головы. Это опухоли. Именем Иисуса вон оттуда. Чтобы и следа не осталось. И где бы эти люди не были в зале. Именем Иисуса, которые молятся за своих близких, которые нету здесь на этом месте. Я повелеваю духа рака. Мака сотобая. Именем Иисуса, я повелеваю рассосаться. Все эти опухоли, где бы они не были, дома, больнице, именем Иисуса, мы прикасаемся к ним. Пускай чудо Твоя поднимает их. О, именем Иисуса, мы благодарим Тебя заранее за Твое чудо. Слава Тебе, Господь. О, yes, дайте Ему славу. Завтра мы будем слушать все свидетельства. 10 часов вы должны прийти сюда, чтобы свидетельством утвердить это слово. Я был в Казахстане у Максима Максимовича. Есть такой пастор там. И я дал такое слово, что есть парень, который 15 лет лежит дома и не двигается. И мама, я говорю, поднимите платок. Она была не в зале, она была в палатке, была на улице, потому что много людей. Я сказал, я вижу эту женщину, вы сидите, у вас вокруг вашей шеи есть платок, шкаф, шарфик. И если вы поднимете этот шарфик Господу, я помолюсь, пойдите домой, послужите на этого ребенка. Когда мы помолились, она встала, она говорит, я здесь. Она подняла этот шарфик Господу. И когда она пошла, она положила этот шарфик на этого ребенка. И она сказала, что я поздно встала утром, но и она не успела ему сказать, он спал, когда она уже пришла. Но когда она проснула утром в 8 часов, он уже стал в 7 утра и убирает двор. 15 лет не ходил. Когда она стала сначала, она думала, что украли сына. Когда она вышла во двор, она видела, как он ощущает площадь. Он от шока, он не знал, что делать. Он что просто начал делать. И мама прилетала, не то, что прилетала и рассказывает историю. Ваше свидетельство будет подобное во имя Иисуса.
Ви будете свидетельствовать. Мы служим живому Богу. Yes. Слава Тебе, Господь. И теперь, Отец, наступило время, чтобы Твое Слово вышло могущественно и властно. Но я прошу, чтобы это Слово оживило всякое мертвое положение, всякое мертвое обстоятельство и всякую мертвую жизнь. Именем Иисуса, ибо Ты сказал, Дух только животворит и плоть не пользует мало. Мы полагаемся на Духа животворящего сегодня вечером. И мы просим, чтобы Твое Слово пришло могущественно, как молоток из неба, который сокрушает всякие твердости и твердыни ада. Пускай всякая твердость, всякая твердина, устарение и вековые, мака, косонто, были сокрушены силою Твоего Слова не только в жизни людей, но и в этом городе во имя Иисуса. Именем Иисуса Христа мы просим, чтобы для тех, которые нуждаются в утешении, обновлении и освежении, чтобы Твое Слово было подобно на росе, которая приходит с утра, чтобы подготавливать почву и освежать растения. Пускай освежение сверхъестественное, которое превышает всякого разумения. Бог осандая приходит на обстоятельства, приходит на ситуации, приходит на жизни, приходит на сердца, приходит на души людей. И пускай Господь свежесть приходит Твоему народу. Пускай обретут новую силу, новую ревность идти за Тобою и творить великие для Тебя. Мы благодарим, Господь, Тебя за то, что Слово, которое Ты даст нам сегодня, оно не останется поверхности, что это Слово проникнет до разделения кости и тела, до мозгов, проникнет до разделения суставов. И Господь, там, где нужна операция, это Слово принесет и разделит, и восстановит и исцелит. Там, где нуждается Господь в восстановлении, это Слово разделит сквозь до мозгов. И мы будем иметь, Господь, повод, чтобы славить и возвещать Твое имя. Спасибо, что Ты будешь говорить сам нам устами Твоего раба сегодня. Тебе славен, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. И дайте Богу великую что? Откройте, пожалуйста, со мной сегодня Евангелие от Иоанна. 1 глава. Евангелие от Иоанна, 1 глава. И мы будем читать 35 стиха по 37. Есть кто-то в этом зале, может быть и нет в этом зале, может быть вы молитесь за него, кто страдает от шизофрении. Пожалуйста, поднимите эту руку. Именем Иисуса. Я использую этих людей как точка контакта для этих людей. И я проговариваю духу шизофрении. Именем Иисуса я заклинаю тебя и повелеваю Духом Божьим покинуть сейчас жизнь этих людей. Пусть сила Божья пронзает эту болезнь и приносит абсолютную здравость. Во славу Твою, Господь. Аминь. 35-37 стих. На другой день опять стоял Иоанн и двое из учеников его. И увидев идущего Иисуса, сказал: вот Агнец Божий.
Подчеркните, это важно. Услышавший от него сии слова, оба ученика пошли за Иисусом. Окей? Послушайте, я проповедую сегодня на теме. Насколько ты готов, как я сказал вам, насколько ты можешь, или насколько ты готов умоляться. Насколько ты можешь умоляться. Вот такая тема. Насколько ты можешь умоляться. Значит, какая тема у нас сегодня? Всем говорит мне. Насколько ты можешь умоляться. Это вопрос к вам и ко мне сегодня. Я еще был в Киеве, когда Бог мне дал эту тему. Бог говорил, если будет пробуждение в Санкт-Петербурге, вообще все пастора должны усвоить эту тему. Пока не поймут эту тему, ничего не будет. Поэтому, если ты здесь, и твоего пастора нет, и ты любишь его, купи эту кассету, потом передашь ему. Сделаешь ему Божью благость, Божью пользу, чем ты думаешь. Потому что это может убрать очень серьезную преграду и принести изменения не только в вашу церковь, но в общество тоже. Насколько ты можешь умоляться или уменьшаться. Посмотрите на Иоанна Крестителя, который мы видим здесь. Иоанн стоял вместе с двумя учениками своими. Два ученика были с ним. И тут он увидел Иисуса идущего. Написано, 36 стих. И что он говорил? Он сказал своим ученикам об Иисусе. 36 стих. И увидев идущего Иисуса, сказал, вот Агнец Божий. Now, брат, идите сюда. Можно, вы выступали сегодня, да. Иисус вот так идет. И, допустим, я Иоанн Креститель. Иоанн Креститель всем говорит, указывая пальцем на него, и говорит, вот он, вот Агнец, вот он, именно. Не вы, не я. Вот он, не я, вот он. Он, вот, Агнец Божий. Вы думаете, что это просто простое заявление? No. У Иоанна Крестителя была величайшая возможность рекламировать себя, пропагандировать свое служение и сделать потрясающую карьеру. Now, эти люди, которые окружали его и которые пришли креститься, пришли не к Иисусу, никто Иисуса не знал. Они пришли к нему, к Иоанну Крестителю, креститься. И до того, эти люди ранее уже задавали вопросы, 24 стиха, в этой же главе, уже задавали вопросы Иоанну Крестителю. Может быть, ты Мессия, может быть, это ты Мессия. И 24 стих написано, апостолы были из фарисеев, и они спросили его, что же ты крестишь, если ты не Христос, не Илья, не пророк? Потому что он говорил им, я всего лишь глаз, 23 стих, глаз вопиющий в пустыне. И Иоанн, 26 стих, сказал им в ответ, я крещу в воде, но стоит среди вас некто, которого не знаете, он-то идущий за мною, но крестить стал который стал перед меня. Я не достоин развязать ремни и обуви его. То есть они искали пророка, они искали Илью, они искали Христа, они искали Мессию, и они поверили в Иисуса, в Иоанна Крестителя. Они искали героя, они возжаждали этого. Только что закончила та этап или эпоха в истории, которая называется эпоха великой темноты.
И тут, то есть не было пророков, не было слова Господня, все была тьма, все было плохо. И тут появляется пророк из пустыни, который пользовался величайшим авторитетом. Его звали Иоанн Креститель. И Иоанн Креститель, имел такое помазание, что он был в пустыне, но весь город, вся Иерусалим, бежали, оставляли свой бизнес и бежали к нему в пустыне, чтобы креститься у него. Но военные люди, они, извините за слово, всегда твердолобые люди. Но и они тоже сняли свои формы, оставили свои посты дежурные и пошли креститься у Иоанна Крестителя. Но и другие бизнесмены, метари, грешники, все признавали его авторитет и помазание, которое было на нем, было очевидным. И тут все уже начали спрашивать у него и говорят: эй, Иоанн Креститель, слушай, давайте мы тебя объявим и Мессией или Христом. Ну хорошо, не Христом, не Иисусом, но хотя бы, но пророком. Ну хорошо, не пророком, но Илия, возвратившись. То есть искали герои, они уже были готовы, они бы согласились, что это он Христос, они бы согласились, что это он Мессия, они бы согласились, что это он Илия. Даже из фарисеев прислали представительство, прислали, чтобы выяснить, потому что они были готовы принять его. Но это звездный час. Это какой час? Звездный час для Иоанна. И тут Иоанн Креститель снимает с себя погони. И говорит: я никто, я всего лишь голос вопиющий в пустыне. Это не я. Я не пророк, я никто. И Бог мне говорит: скажи это церкви Санкт-Петербурга, пока наши лидеры, наши пасторы не станут на место Иоанна Крестителя, чтобы снять себе погони. Даже то, что они сами заслужили, даже те звания, которые заслужили, даже те успехи, которые достигали, даже те достоинства, которые принадлежат им по праву, даже те похвала, которые люди дают им, даже то, что они сами завоевали, если они сами не будут готовы, начинают просто сдавать полномочия. И говорит: мы никто, я не важный человек в этом городе, я никто в этом городе, я только раб Божий, я только человек, который просто здесь, чтобы подтакивать не мою церковь, не мое служение, но Царство Божие. Я никто, я только здесь, чтобы указывать пасту и говорить: не я, но вот он, Агнец Божий, я никто, моя церковь не важна, мое служение не имеет значения, мое имя забудьте, но вот он. И мне не важно, кто примет славу. Мне не важно, кто примет комплименты. Мне не важно, кого не буду аплодировать. Мне не важно, кто примет все похвала. Пускай другая церковь примет хвала. Пускай третья церковь получит вся популярность. Пускай четвертая церковь будет самая известная. Но я буду помогать ему. Я буду строить с ними. Если они делают дело Христа, если они указывают на Христа, я буду инвестировать на них и буду говорить: вот Агнец Божий. Насколько ты готов умоляться? Вот тема нашей проповеди. Вот. Теперь речь не идет об Иоанне. Насколько он был готов умоляться, нам уже вот сейчас видно. А вот насчет тебя, насколько же ты готов умоляться-то? Проблема в том, что слишком многие из нас, мы не понимаем, что такое Евангелие Царства. Мы думали, что Иисус послал нас проповедовать Евангелие церкви или церквей. Вот наша беда. Но факт и истина заключается в том, что Иисус даже не хочет знать, как твоя церковь называется. Я всегда говорю, вы знаете, что я всегда говорю? Я говорю: Господь, я вижу твою славу в Украине, в этом городе. Если это будет через меня, конечно, я бы хотел, чтобы это было через меня тоже. Пускай будет. Но Господь, даже если это не будет, я говорю, если это будет через меня или без меня,
Пожалуйста, только яви Твою славу, приведи людей. И я готов, Господь, я заключаю с Тобой договор, чтобы мое имя было стерто, если надо будет. Если для этого нужно будет, я готов, чтобы мое имя было стерто. Чтобы никто даже не помнит меня. Я готов отдать все, что у меня есть ради этого дела. Я готов отдать все наши деньги, как церковь, все наши ресурсы. Если какая-то церковь надо финансировать, если какие-то служения надо поддержать, если кто-то примет эту всю славу, пускай они принимают, но пускай это мы будем трудиться. Просто дай мне шанс и возможность закладывать фундамент. Дай мне шанс просто все это сделать, черную работу. Пускай никто даже не видит, кто за сценой трудился и трудится. Пускай меня даже никто не замешает, но пускай все слава, пускай кто-то другой даже приходит к другому, но пускай люди все поняли, что ты царь в этом городе. И слушайте, поэтому мы безболезненно изменили название нашей церкви. Наша церковь уже не слово веры. Мы изменили его, потому что я не хочу, чтобы кто-то ассоциировали нас с чем-то. Мы никто. Это не важно. Но то, что мы уже сделали для Христа, для Царства Божьего, влияние Царства, которое через эту церковь, где была принесена на Украине, никто не может его отрицать. Вы не поняли меня? Потому что эго, личность, плоть, это вечное препятствие для пробуждения в любой стране, в любом городе. Эгоизм и амбиция – это первый враг и уничтожитель, и разрушитель пробуждения. Сколько из нас может указывать пальцы и говорить, вот он, не я, вот, Агнец Божий, вот он. И вы знаете что? Как только что Иоанн Креститель это сказал, указал пальцем на Иисуса, его сами два верные ученики, Андрей и кто? Иоанн, которые были самыми верными, его передовые ученики, его ученики, мои члены, мои помощники, но мои члены, но это не мои, я же сам спас их, да, я же сам их нашел, крестил их, да, а не мои члены, ну, моя гордость. Как только что он указал пальцем, вот он. Эти люди повернулись, мои члены, мои помощники, но мои члены, но это не мои, я же сам спас их, да? Я же сам их нашел, крестил их, да? А не мои члены, ну, моя гордость. Как только что он указал пальцем, вот он. Эти люди повернулись, посмотрите, 37 стих. Все мы считаем, 37 стих. Считайте, раз, два, три. Услышавши от него сии слова, оба ученика пошли. Вы что, вам не хотелось упасть в депрессию? Если бы вы были на месте Иоанна, зачем я указал пальцем? Зачем я это сделал? Я думал, что я уже себе построил церковь. И что у меня есть два помощника пастора. И теперь придется ответственно. Креститель понимал риск, который в этом. Но он был готов потерять свою репутацию, потерять свое достижение даже, потерять свое достоинство, потерять свою известность, потерять свое достижение, потерять свое имя, потерять всего то, что он уже имел, только чтобы слава все принадлежала Иисусу. Я знаю, как вы думаете, когда я задаю вопрос, а вы готовы ли вы потерять вообще что-нибудь? Тем более ваше имя, ваше достоинство, ваш престиж ради Иисуса. Вы скажете, да, я тоже готов указать Иисусу пальца и сказать, вот Агнец Божий, пускай меня тоже не будет видно. О, вы готовы, да, я знаю, я точно знаю, что если бы это Иисус пришел, да, вы бы это делали, да. Вы думаете, что это, ну, я бы тоже это сделал, это же Иисус, ну. Хотя вы бы все равно спорили.
внутри плод. Но на самом деле Иисус будет предоставлять вам такую возможность. Иисус будет появляться на ваши пути каждый день. И будет требовать у вас, чтобы вы служили полномочия, чтобы вы спрятали свое лицо, чтобы вы сдали славу, которая вами заработана, чтобы вы сдали Ему. Он будет требовать постоянно, чтобы отнять от вас своего, то, что вы думали, что вы уже достигли. Он будет требовать, постоянно, чтобы вы указывали на Него за счет своих достижений, за счет своей популярности, за счет своего имени, которое должна была провозглашаться, за счет этого всего, чтобы вы наоборот обменили, чтобы вы потеряли это всего, чтобы указывать на него, потеряя, рискуя и теряя все, чтобы указывать на него. И вы думаете, это легко делать? Но Иисус вам всем уже являлся, но многие пропустили это дело и не сдали этот экзамен. Потому что Иисус не будет появляться в виде Иисуса, который был в Библии. Чтобы я Иисус, чтобы ты узнал, что да, точно это Иисус. Вот я готов служить полномочия. А Иисус будет являться в виде другой пастор из города. В виде другая церковь в городе. В виде просто другой верующий. Другого евангелиста. Другой проповедник. Другой, церковь, другая, просто что-то Иисус будет требовать, чтобы ты возвещал другого. Рискнуя потерять авторитет в твоей церкви. Иисус будет постоянно требовать у тебя, чтобы ты видел, как популярность других служителей растут перед твоими членами, чтобы твои члены заговорили только о чужом, а не о тебе. И чтобы ты все еще радовался, и чтобы ты еще благодарил Господа, и чтобы ты еще сказал, да, это твое дело, Господь, только тебя я возвещаю. Вот когда это дойдет до того, будем знать, как ты, и как с тобой тогда будет. О, да, я знаю, что вам легко, если бы сам Иисус появился натурально в плоти. Да, конечно. Тогда наше лицемерие бы проявилось на свет. Да, Иисус, мы сделаем. Но Лариса Ивановна никогда в жизни. Или Анатолий Кузьмича, ну не дай Бог, это он самый страшный враг. Или Андрея Сергеевича, не дай Бог, ты но соседняя церковь. А что подумали люди? Что я вообще не помазанный. Потому что вы, как вы будете знать, насколько вы готовы умоляться, друзья. Это будет, он говорит, что я у вас. Идите именем моим, кто принимает вас, принимает меня. Оказывается, не Иисуса самого нужно принять. Оказывается, кого-то из нас только надо будет принимать. И от этого будет зависеть, Иисус будет определять. Принимаешь ли ты его или нет? Ой. Сколько ты готов потерять из твоей же личной, заслуг, репутации, успехов, только ради того, чтобы это пробуждение пришло в Санкт-Петербург. Можешь ли терпеть такое, чтобы вообще тебя забили, чтобы вообще тебя не замешали, чтобы вообще тебя никто не замешал, чтобы вообще тебя не вспомнил, что ты был вообще. Но все равно, чтобы это было сделано за счет твоих денег, за счет твоих ресурсов и за счет всех твоих людей. Тяжело. Молодцы, что вы такие правдивые. Вот эта стена, которая должна рушиться, если пробуждение должно прийти сюда, в эту страну. Сможете ли вы профинансировать чужую церковь евангелизации, чужую церковь мероприятий? За свой счет. Чтобы даже никто не объявлял о вас, что вы принимаете участие. И чтобы никто потом ваш адрес не поставил и не раздавал новообращенным. Но чтобы все это было сделано за ваш счет. За счет ваших людей и ваших денег. И чтобы вы только сказали, я только указываю на Иисуса. Вот. Агнец Божий. Да, я знаю, что вы ждете натурального Иисуса. Тогда вы ждете, чтобы указать.
Не, вы не дождетесь. Иисус уже приходил, уже придет и будет приходить. Ты уже пропускал довольно много. Как ты будешь поступать далее? Будешь ли ты пропускать далее в будущее твои возможности или нет? Слушай, Иисуса ты уже не увидишь во плоти вот так никогда. Это Он тебя увидит. И тогда ты рассчитаешься полностью. Ты тогда поймешь, что все, за что ты дрался здесь. Вот мои люди, вот моя церковь, вот мои деньги, вот моя власть, мой авторитет. Вот это я. Ты пристанешься перед ним. Сегодня ты не вспомни. Ты даже не вспомнишь, что ты когда-то построил церковь. Тебя не до этого будет. Писаться будет между ногами. Потому что он тебе такой скачет. Что тебе уже ни до авторитета, ни до имени, ни до денег, ни до авторитета, лишь бы в аду не попасть. Ты только за это будет переживать. Лишь бы в ад не прокоснулся, не это sabe. Не провалился. Эй! Оживись! Воскресни! Проснись вовремя, пока тебя не писится между ногами. Оживись! Очнись вовремя! Этот черный проповедник приехал к вам, чтобы ожить вас. Очнулся, задумался, чтобы вам не пришлось очиться перед судом, страшным судом, перед Иисусом. Когда вы уже думаете, я попаду в рай, а Иисус скажет, я тебя не знаю, ты не жил по тому слову, которое ты проповедовал. Ты не живешь, я тебя не знаю. Я отрекаюсь от тебя, уходи отсюда, ты не мой ученик. Пускай растаивается твое сердце сейчас. Пускай все рушится под твоими ногами, только чтобы успеть. Если я понимаю Бога правильно, то может, если не 50%, если не 80%, то 50% служителей в этом городе не готовы отвечать на эти вопросы. Практически Иоанн Креститель, зная, сознательно поддерживал брата Алексея, сознательно передавал полномочия, передавал свой авторитет, передавал свою славу и буквально потерял свой министры, свое служение, свою, то, что он своими руками построил. Он буквально потерял только чтобы указать на Иисуса. Только чтобы Иисус принял славу. Только чтобы Иисус был виден. Эй! Настолько мы с вами, Санкт-Петербургцы, готовы, чтобы Иисус был виден. Чтобы Иисус был виден. Чтобы люди могли заметить Иисуса. Чтобы Иисус мог быть прославлен. Чтобы это Он герой. Что не герой, нас готовы похоронить своего я. И он был виден. Чтобы люди не проклопали мне ему. Насколько я готов потерять мое служение, мое имя, мое название, мое всего. Насколько я готов убить подальше, спрятаться поглубже. Что только он видит. Что это он главный тут. Я тут не мэр, никто. Я готов быть той лестнице, который будет лежать, и вот на ком он будет стоять, чтобы мое лицо не видели, чтобы ничего не указало на меня, чтобы все только возвещало его. Что вы готовы терять, чтобы Иисус был виден? Может быть, и не надо будет терять, но вы должны быть готовы это делать. И, между прочим, он будет проверять. Не просто на всякий случай говорить. И не просто пустые слова говорить. Будет проверять. Готов ли ты потерять свое служение ради Иисуса, чтобы он был виден? И помните, это всегда будет через кого-то. Человека, в плоти и крови, как ты. Вот того, кого ты не воспринимаешь. Я не могу понять.
Как проповедник может сказать, что я не могу перенести кого-то. Я не могу терпеть Сашу, Алисе. Я не могу понять. Даже как верующий может так говорить, я не могу понять. Я не могу понять, как верующие могут иметь врагов. Допустим, у меня разные были пастыря в Киеве, которые приходили ко мне и говорили, ко мне в офис и говорили, мы молимся, чтобы Бог тебя закрушил и уничтожил и разбил твое служение. И после этого у меня была больно, что люди молятся. Это харизматический пастор. И мне было больно по плоти. Но я помню слово, которое говорит, что даже если вы будете гневаться, то пускай солнце не зашло на гнев вашем. И я говорю, Господь, я не пойду спать сегодня, пока я не промолюсь, чтобы все эти расстройства, которые у меня в плоти были, чтобы все моя плоть, которая играет музыку, пока не замочит эта плоть моя. Если это чувство обиды и разочарования не пройдет, я не лягу спать. Я 3 дня закрылся в комнате. Молился по 10, 12, 15 часов, пока я не полюбил этого брата. И потом понедельник я пошел к нему. И обнял его. И поцеловал и говорит, мой брат, я тебя люблю. Простите меня, если что я не так делал, что побудила вас так сказать. И сегодня мы друзья. У меня нет врагов на этом белом свете. Нет. Нет кого я не воспринимаю. Нет кого я не додлюбливаю. Нет! И не будет! Я ни на кого не злой. Нам я построили покушение, пытались взорвать машину бомбой, нам послали киллеров. Но я люблю их. Неверующие даже люблю. Тем более проповедников. Если мы христиане, проповедники поймем прежде всего, что наша первая первичная обязанность и призвание это указать на Иисуса. И будем готовы при этом рискнуть потери, как и урон, перенести урон, как Иоанн Креститель, который только что указал на пальцу. Урон пришло, потери пришло, испытание пришло. И он не передумал. Он все равно трудился, чтобы указать на него. Даже, а Петр, он же не вернулся к нему больше. Не вернулся. Иоанн, он тоже не вернулся. Но Андрей и Иоанн, они же не вернулись больше к Иисусу. Ами к этому Петру, Иоанну. Не вернулись. Они ушли на добро. Но Иоанн понимал, что это наследство Божье, они пошли трудиться. Он благословил их, и он выполнил этим своим призванием. Что ты готов жертвовать? А я вам скажу, пока вы не будете готовы жертвовать сами себя полностью, пока вы не будете готовы пожертвовать все, что касается вас, все, что вы имели до сих пор, все, что вы достигали своими средствами, своими целями, своими ресурсами, пока вы не будете готовы все потерять полностью, просто перед Богом, чтобы Бог видел ваше сердце, не чтобы вы мне ответили да или нет, не чтобы вы говорили и кричали аллилуйя или ура в этом зале, но чтобы сам Бог, который сердце видит, чтобы Он мог видеть, что это правда, так вы говорите, что вы действительно в этом состоянии, пока вы не будете это, вы не увидите это пробуждение. Это не проклятие, это факт. Филиппийцам 1 глава. Я уже прогоняю отсюда музыкой. Причем и моего человека поставили там, чтобы подогреть. Чтобы мне не было на кого кричать. Время. Потому что выключат свет. Но это слово больше, чем света. Филиппийцам 1, 12 по 18. Желаю, братья, чтобы вы знали, что обстоятельства мои, а какие его обстоятельства? Тюрьма,
послужили к большому успеху благовествованию. Так что узы мои о Христе сделались известными всей притории и всем прочим. И большая часть из братьев Господа, ободрявшись узами моими, начали с большей смелостью безбоязненно проповедовать Слово Божие. Некоторые, правда, по зависти и любопытанию, так, а другие с добрым расположением проповедуют Христа. Одни по любопытанию проповедуют Христа нечисто, думая увеличить тяжесть уст моих, а другие из любви, зная, что я поставлен защищать благовествование. Но что до того, как бы ни проповедовали Христа, притворно или искренно, я и тому радуюсь и буду радоваться. Эй, то, что мы говорим и мечтаем и думаем, возможно ли это или нет, вот коллега наш именно это и продемонстрировал. Он говорит, я лучше посижу в тюрьме. Ты теперь Павел уже. Пускай меня поставят в узах. Узы какой-то там, да. Пускай меня посадят в тюрьме. Пускай мое лицо не будет видно больше. Пускай никто больше не услышит мой голос. А я радуюсь. А чего ты радуешься? Что ты в узе или что ли? А то, что из-за того, что мое служение закрылось, другие церкви получили возможность. Это же они меня закрыли. Они его закрыли. Эти же братья, так называемые, они его посадили. Они разрушили его служение. И теперь говорит, а я-то радуюсь, что у них получается. Я радуюсь, что я в узах, а они на свободе ездят на кадиллаках. Но если при этом они проповедуют Христа, я все равно буду радоваться, потому что я безумен Христа ради. Я буду счастлив, я буду радоваться, я буду молиться за них, я буду благословлять их, я буду ближе предпочитать остаться в этой тюрьме. Если даже они поставили меня туда, даже если они меня посадили, но если даже они меня ругают и проклинают, но если у них получается, и они еще проповедуют Христа, пока я буду радоваться, до тех пор буду счастлив. Я себе даже не представляю. Голова дымом весь. Крики изнутри души просто рвется на счастье сейчас. Как это моя? Что тебя посадили лжами, ложью, обманами? Аминь. Адвокатов наняли бы, чтобы бороться с братьями. Что как это? Чтобы меня посадили за правду. Я же ничего не сделал, я же не виноват. Праведники такие новообъявленные. Вот такие. У нас праведники новообъявленные. Защищаться будем. А вот он говорит, а если благодаря тому, что я там сижу, у них будет получаться в служении. Даже если они проповедуют Христа превратно. Ты скажешь, нет. Вот я не принимаю их, потому что у них, значит, мотивация неправильная. Значит, они что-то неправильно делают. Они же бизнес делают за Христа. Они проповедуют Христа. Это свое служение проповедуют. Это себя проталкивают. Это авторитет свой ищут. Да, я согласен. Значит, превратно проповедуют, да? О, как раз вот те, которые это сделали на Павла. О, как раз они сами сделали. А из-за этого-то Павел не говорил. Ой, теперь не буду благать их, значит. А он говорит, они превратно. А я и радуюсь. Самое главное, что они как раз упоминают еще имя Христа. Если они это еще делают, буду благословлять их, а я буду сидеть лучше, чтобы у них это получалось. А я бы вот так проповедовал. Кто-нибудь здесь слушает меня сегодня или не понял никто? Я лучше буду страдать. Я лучше лишусь моей свободы. Я лучше лишусь моим служением. Я лучше буду страдания мука и боли, и истекаться кровью. И пускай кто-то будет радоваться моими узами. Пускай кто-то будет радоваться, что я такой плохой, что это из-за моих грехов меня посадили и так далее. Пускай расскажут, какие истории хотят. Но если они так продолжают в это время служить,
буду тому радоваться. Насколько ты готов умоляться ради этого пробуждения, о котором мы говорим. И наоборот, я вам хочу сказать, не только умоляться нужно ради пробуждения. Слушай, пока ты не сможешь даже вот так умоляться, есть угроза. Попадет, сможешь ли ты вообще попасть в Царство Божие? Вообще, сможешь ли ты или нет? Это под сомнение еще. Потому что написано, кто не умоляется, кто не будет умоляться, как это маленькое дитё, а дитё-то ему все равно, он так, кто-то хитрый, кто-то не так, он не оправдывает ничего. Он вообще ничего, он вообще Царство будет не увидеть. А мы с вами уже стали такими умными проповедниками. Пастор, я-то все понимаю. Поэтому я и не могу моляться. Я знаю, что он делает. Я знаю, что за этим стоит. Я знаю его мотивы. Я знаю, что он не чистый. А как я с этим не буду смиряться. С этим не могу смириться. Вот поэтому ты и не попадешь в Царство Божие. Некоторые из вас, друзья, у вас уже угроза потери этого царства. Вы думаете, что я 50-й старый или баптист из 8 века или 2 века, да, как я проповедую? Не, я словами Иисуса просто повторяю вам. Я не религиозный. Я просто настолько религиозный, как сам Иисус. Пока ты не сможешь умоляться, как сам этот маленький ребенок, и беспособный вот так быть, как дураком даже порой надо быть. Чтобы указывать на Иисуса. Мы ты можешь даже вообще в Царство Божие не увидеть. Ну, Павел, ты молодец. Мы теперь все... Мы теперь все только это и делаем, что Богу молимся. Чтобы он дал нам силу и благодать быть такой, как ты. Ну, спасибо. Теперь можно присесть. Ну, руки давай. Ну что ж, я вижу, что если я продолжу, многие мероприятия сорвутся сегодня. На этом все. Баранов, ваши руки. Я хочу, чтобы именно он закончил это. Именно молитвой. Приводи людей к молитве. Твоим коллегам, особенно пасторам, служителям. Давайте будем умоляться перед Богом. Отец, да. Мы просто смиряемся пред Тобою сегодня. Господь, дай нам почитать один другого высшим себя, Иисус. Боже, я молю Тебя об этом сейчас, Дух Святой. Ты говорил к нашим сердцам. Ты говорил к нашему эгоизму и к нашей гордости. Мы раскаиваемся пред Тобой в этом грехе сейчас. Прости за пренебрежение, за высокомерие, за гордость. Господи, мы искренне раскаиваемся пред Тобою сейчас. Прости, что где-то не понимали друг друга, пренебрегая служением другого. Прости, Иисус. В прахе и пепле, Господь. Господь, мы стоим пред Тобою. Яви милость Твою, Господь, к детям Твоим. Дай сегодня, Господь, дух примирения друг между другом. Дай нам протянуть руки друг к другу, Господь. Руки в любви, в согласии. О, Господь, дай нам протянуть руки друг к другу. Боже, сейчас, когда мы стоим пред Тобою, мы протягиваем наши руки друг к другу, Господь. Боже, мы протягиваем наши руки друг к другу и молим Тебя, соедини церковь Твою, Иисус. Дай нам понять, что земля у подножия креста ровная, и Ты смотришь на всех одинаково, как на детей Твоих, Иисус.
яви милость Твою, Боже. Не отринь нас от лица Твоего, очисти и освети народ Твой, ревностный к добрым делам, чтобы он был. Чтобы мы могли нести молитвы покаяния, Господь, друг за друга. Чтобы мы могли поддерживать руки друг друга и сказать: вот этот человек, которого помазал Иисус. Этот человек, через которого Ты хочешь проявить себя, Господь. Дай нам умоляться, снять наши погоны, наши заслуги, потому что это Твоя заслуга, что мы спасены. Потому что это Твоя милость, что мы здесь. Потому что если бы не Ты, мы не смогли бы стоять на этом месте. Мы не достигли бы того положения, которого достигли сейчас. Потому что это милость Твоя, Иисус. О, Дух Святой, я молю Тебя сейчас. Прости нас. Прости, Господь. Пусть волна любви, Господь, переполнит наши сердца. Пусть это будет вечер примирения. Вечер, когда мы начнем служить друг другу. Когда мы начнем поддерживать друг друга. Не проклинать, не уничтожать, но прославлять Твоим именем, Господь. Когда мы сможем вложить наши силы, наши финансы, наше здоровье в служение друг друга. Когда мы сможем поддержать друг друга, Иисус. Когда мы можем стать плечом к плечу в проломе за этот город, за нашу страну. Когда мы можем выставить свою грудь вперед, когда будет нанесен удар. Когда мы сможем подставить свое плечо. Когда мы не будем уничтожать друг друга, но поднимать, возвышать авторитет другого. Иисус, я молю Тебя Духом Святым сейчас. Совершай работу в моем сердце. Я принимаю это слово для себя. Я принимаю это слово для себя, Господи. Я прошу Тебя, измени. Измени мое сердце и мою жизнь. Измени каждого пастора, каждого служителя, который стоит здесь, на этом месте. Измени каждого человека, который пришел сюда. О, Дух Святой, пусть льются слезы сегодня из наших глаз. Слезы раскаяния. Чтобы когда мы сеем сегодня со слезами, мы пожали с радостью. Когда будем стоять у престола Твоего. И Ты скажешь: войди, благословенный слуга мой. Войди в радость Господина Твоего. Ибо Ты был умеренным малым, и над многим Тебя поставил. О, Иисус, дай нам быть верными в служении друг другу. Дай нам быть верными, Господь. О, излей сегодня силу Твою, силу прощения, Господь. И пусть мир Твой, Господь, течет сейчас в наши сердца. Пусть способность принять друг друга такими, как есть, Господь, она производит сегодня в нас перемену. Мы уйдем другими, Иисус. Мы уйдем измененными Твоей силой. Силы Твоей благодати. Авочь. Авочь. Я прошу Тебя, Господь. Просто возьми за руку твоего соседа сейчас. Давайте все вместе объединимся. Возьмемся за руки и скажем дьяволу: нет! Нет никакому разделению. Нет никакому разногласию. Нет никаким соблазнам. Но мы единое тело. Церковь в Санкт-Петербурге. Церковь в России. Церковь во всем мире.
Аллилуйя. О, Иисус. Мы сегодня все народы, Господь, все царства, все племена являем единое Твое тело. Ты наша глава, Господь. И если Ты определил нас для какого-то служения, Иисус, мы готовы. Да, мы сокрушаем наши сердца. Мы говорим, мы сами никто, сами по себе, Боже. Да, Отец. Мы только грешники, которые Ты просили, наполнил самим собой. Ты наполнил нас Твоей славою. Мы сами пусты, ничтожны без Тебя. Аминь. И мы сознаем это, Боже. Это не наше служение. Это не наши сердцы. Я-я-лава-лава, келе-ке-бере-бере. Прости нас. Забирай. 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 Забирай сердце. Забирай. Пускай это будет Твоя церковь. Забирай репутацию. Пусть это будет Твоя репутация. Пусть это будет Твой престиж. Забирай. Мы умоляем Тебя, Господь. Помилуй. Отец, сокруши гордость каждого служителя. Господь, помоги нам иметь Твой характер. Господь, помоги нам являть Твою славу. Помоги нам являть Твою любовь, Господь. В каждом дне, который Ты нам дал по милости Твоей. Помоги нам не искать своего, Господь. Помоги нам искать только того, что служит Твоей славе, Господь. Помоги нам отдать самих себя, свою жизнь, Господь, на Твое дело. Во имя Иисуса соедини все церкви, соедини всех служителей, Бог. Разрушь сатанинское семя, которое еще, может быть, есть в плоти нас. Всякая гордость да будет проклята и разрушена во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Во имя Иисуса Христа. Убери, Господи. О, Господь. Отец. Измени наше, Господи, представление наших христиан. Измени наше представление друг о друге, Отец, во имя Иисуса. Боже, мы нас Измени наше просим. представление о себе, Мы нас свою просим. Кто мы такие? Ты поднял нас из канавы, Господь. Ты дал нам милость, Господи. Мы были никем, Господь. Ты сделал нас служителями Твоими. О, Господь. Помилуй нас. Душа друг друга, Отец. Научи нас любить друг друга, Господь. Измени наш облик, Отец. Во имя Пускай Твоя кровь изливается над этим городом, над каждой церковью, над Санкт-Петербургом, над Ленинградской областью, над Россией. Пускай настоящее христианство приходит, пускай уходит всякое человеческое царство, всякая человеческая религия, пускай это возрождение. Господь, Ты прости меня, Господь, я проявлял гордость или надменность, Иисус, по отношению к моим братьям или сестрам, к служителям, Господь. Прости, Господь, если я разделял, Господь, по внешнему признаку, Иисус, прости. Помоги измениться, Господи, чтобы пробуждение пришло Твое. Боже, я прошу Тебя, Господь, я хочу видеть пробуждение.
Господь, я благодарю Тебя, что Ты любишь нас, Ты дал нам это единство. Я благодарю Тебя, Господь, что Ты касаешься нашего сердца. Я благодарю, что Ты пробудишь этот город, и он станет в Иисусе Христе. Господь, благословением для России. Я благословляю Петербург. Я благословляю наши церкви. Я благословляю наши семьи. Я благодарю Тебя, Господь, за этот день, который Ты дал нам. Будь благословен. Господь, я стою перед Тобой сегодня вместе с моими братьями, служители Твои, преданные сердца. Мы не хотим, чтобы что-то стало преградой пробуждения. Мы хотим полностью умереть для себя. Пробуждение должно начаться с нас. Поэтому, Господь, мы отвергаем амбицию. Мы отвергаем эго. И я, Господь, как заступник, как брат, я ходатайствую за всех служителей, пасторей, проповедников этого города. Я стою перед Тобой, я каюсь за них. Я каюсь за них. Я каюсь за всякий грех гордости, посвящение, превозношение. Я раскаиваю, мы раскаиваемся. Как коллеги, мы раскаиваемся. Мы раскаиваемся. Мы раскаиваемся. И я призываю кровь Христа. Пусть эта кровь сегодня покроет все нас. Наши грехи, наши непонимания, наши оплошности, наши ошибки. Пусть все начнется заново. Господь, сегодня загляди эти грехи наши перед Твоим лицом. Убери Твоей кровью. Покрой все церкви Санкт-Петербурга. Все пасторы, покрой сегодня кровью Своей, благодатью Своей. Покрой все Твои служители. И дай нам новый шанс. Новый шанс! Дай нам новый шанс, новую привилегию, новую благодать, чтобы построить заново, правильно и увидеть Твою славу. Господь, мы благодарим Тебя за служение Духа Твоего Святого. Благодарим Тебя за то, что мы могли сегодня возвышать наш голос к Тебе. Мы верим, Ты услышал. Мы верим, придет Твой ответ. Придет то время, когда огонь Твоего Святого Духа воспламенит Санкт-Петербург и Ленинградскую область. Когда он будет протекать во все регионы России, когда он будет мощным пламенем двигаться, как огонь, который идет по лесу, и никто его не может остановить, так огонь Святого Духа будет воспламенять сердца многих людей, и ничто этот огонь не остановит. Мы верим, этот огонь будет распространяться по всей земле. И вся земля наполнится познанием славы Твоей, как воды наполняют море. Мы верим, Господь, в это. И мы благодарим Тебя. Благодарим Тебя за это живое слово, которое упало на добрые почвы сердец, было полито обильно Святым Духом, Твоей благодати, растворено верой в наших сердцах, и будет плод. И Царство Твое будет всем обладать. Во имя Иисуса Христа. А весь народ сказал: Аминь. Аллилуйя. Если ты понял, о чем сегодня говорили, по праву Господа. Ты понял, что здесь говорили о единстве, скажи: Господь.
Громко скажи: Господь, я обещаю Тебе, что больше никогда из моих уст не произнесется никакая хула на моего брата. Я буду превозносить моего брата. Я буду почитать его больше. Я буду стремиться к тому, чтобы тело Христово наконец объединилось. Я ожидаю славы Твоей, Господь. Используй меня для объединения тела. Во имя Иисуса Христа. Аминь.